сказал, что это ему накладно. Так, ну вот, человек 20 тысяч не менял масло. 4D56 DDI Common Rail. Приехал к нам со стуком. Ну вот, дошли мы до поддона. Теперь вскрываем поддон. Снимай, Стась, поддон. Аккуратней. Вот такая картина. Красота. Просто красота. 20 тысяч не менял масло. Забило все, что можно. Да. Так что, ребята, меняйте масло чаще. Человек сказал, что это накладно. Теперь попадет на соточку, наверное. Да, если не замена двигателя. Да, красиво.